Компания Mercedes-Benz представила новый E-класс семейства W214. Пока показан только седан, а универсал выйдет в течение нескольких месяцев. Шестое поколение станет последней Ешкой с двигателем внутреннего сгорания. С 2030 года Mercedes намерен полностью перейти на выпуск электромобилей. В этом видео я расскажу вам все детали и подробности о главной новинке компании Mercedes-Benz. Шестое поколение E-класса представлено под девизом «Мост между традицией и цифровизацией». Фактически поколений было вдвое больше. Само название E-класс появилось с рестайлингом W124 в 90-х годах. Но сама родословная E-класса прослеживается с довоенных времен. Новый E-класс сохранил трехобъемный кузов и классические пропорции с длинным капотом, коротким передним свесом и смещенной к задней оси кабиной. Однако пластика боковинной формы у W214 чище и лаконичнее, чем у предшественника. Но электрическая линейка EQ все же оказала влияние на дизайн новой Ешки. Решетка радиатора визуально объединена с фарами черными глянцевыми вставками. Это отсылает к линейке EQ. За доплату можно заказать подсветку контура решетки. На выбор предложено 3 варианта оформления передка с разными решетками и бамперами, а также пакет с черным декором. Вариант Exclusive Line имеет отдельный элемент с логотипом бренда, который традиционно крепится к кромке капота. Варианты Avantgarde и AMG Line комплектуются решеткой той же формы, но рисунок у нее выполнен из россыпи фирменных трехлучевых звезд с огромной звездой по центру. При этом фирменный логотип использован в рисунке задних фонарей. Это, кстати, поможет не путать Ешку с новым S-классом. В передней оптике сохранена отсылка к родовой черте E-класса. Блоки светодиодных фар условно разделены на две части отдельными секциями ходовых огней. Фары, конечно же, светодиодные, но опционально доступна оптика Digital Light, как с проекцией символов на асфальт, так и без нее. Это зависит от рынков сбыта и их законодательства. Коэффициент аэродинамического сопротивления у нового E-класса остался таким же 0,23, как у прежней модели W213. Хотя у новинки нет ни одного молдинга антенны воздуховода, даже дверные ручки спрятаны, а аэродинамическими щитами прикрыты некоторые детали подвески. Со сменой поколения E-класс слегка подрос. Колесная база увеличена на 22 мм, но общая длина стала больше только на 14 мм. В ширину седан прибавил 28 мм, а высота увеличена на 8 мм. Новинки предложены колеса диаметром от 17 до 21 дюйма. Объем багажника у бензиновых и дизельных машин 540 литров, у подзаряжаемых гибридов 370 литров. Архитектура шасси прежняя. Это двойные поперечные рычаги спереди и пятирычажка сзади. Базовым версиям с остальными пружинами положены адаптивные амортизаторы, а за доплату предложены пневмобаллоны, которые на скорости более 120 км в час прижимают машину на 15 мм к дорожному полотну. Усилитель тормозов теперь электромеханический. Главная новинка в плане шасси – это опциональная подруливающая ось. Колеса могут поворачиваться на угол до 4,5 градуса в противофазе с передними. Это уменьшает диаметр разворота почти на 90 мм. А при движении более 60 км в час задние колеса поворачиваются в ту же сторону, что и передние, но только на 2,5 градуса. Это повышает устойчивость. С полноуправляемым шасси установлена другая рулевая рейка. Количество полных оборотов руля сокращено с 2,4 до 2,2 оборотов. Еще в феврале в нашем телеграм-канале был пост, где отдельно показан интерьер нового E-класса. Но сейчас Mercedes представил самый дорогой вариант салона со всеми возможными опциями и нововведениями. E-классу не досталась передняя панель MBUX Hyperscreen со сплошной стеклянной поверхностью во всю ширину салона, как у семейства EQ. Вместо этого подготовлен другой экран с отдельным приборным экраном диагональю 12,3 дюйма и двумя мультимедийными дисплеями под единым стеклом, которое возвышается над всей передней панелью. Это ощущение усиливает и контурная подсветка, верхняя часть которой маскирует воздуховоды климатической установки. Дефлекторы вентиляции оснащены сервоприводом. Электроника сама регулирует направление потоков воздуха в соответствии с выбранным режимом. При этом сохранены рукоятки для ручной регулировки дефлекторов. Диагональ центрального экрана составляет 14,4 дюйма, а опционального пассажирского 12,3 дюйма. Плюс есть проекционный дисплей. За работу всей системы отвечает один процессор.
На правом экране можно смотреть видеоролики, а если кресло пассажира не занято, то на дисплее отображается заставка. Также MBUX Super Screen включает селфи-камеру на передней панели. С ее помощью можно участвовать в видеоконференциях, но работает она только во время стоянки. За передачу данных отвечает канал 5G. Есть возможность установки сторонних приложений и игр, таких как TikTok и Angry Birds. Есть и собственная навигация на основе Google Maps. E-класс оснащен продвинутой аудиосистемой Burmester. Она может работать совместно с контурной подсветкой салона. Панорамная крыша оснащена двумя раздельными секциями, но сдвигается только передней. Второй ряд стал немного просторнее. Плюс 17 мм в продольном направлении для ног и незаметные 5 мм над головой. Опциональный 4-зонный климат-контроль позволяет задним пассажирам раздельно регулировать не только температуру и распределение воздушных потоков, но и скорость вентиляторов. Для управления этими функциями в торце центрального тоннеля установлена сенсорная панель. Система Energizing Comfort умеет подстраивать режимы движения, музыку, ароматы и массажные программы под настроение водителя. А еще микродвижениями кресла она может предотвращать долгое сидение в одной позе во время дальних поездок и поможет пассажиру бороться с укачиванием. Виртуальный советник Energizing Coach может связываться со смарт-часами и фитнес-браслетами, чтобы помочь владельцу следить за дыханием, калориями и активностью. А в качестве ключа теперь можно использовать не только смартфон, но и Apple Watch. У E-класса уже есть родственник с полностью электрической начинкой Mercedes EQE. Так что в гамме новой Ешки имеется только версия с двигателями внутреннего сгорания, но вся техника электрифицирована. В Европе предложены модификации с 2-литровыми 4-цилиндровыми моторами. Начальные версии оснащены 48-вольтовым стартер-генератором нового поколения, который встроен в 9-ступенчатый автомат 9G-Tronic. Электромотор выдает 23 лошадиные силы и 205 Нм крутящего момента, помогая двигателю внутреннего сгорания в первые секунды разгона. Базовая заднеприводная версия Mercedes-Benz E200 получила бензиновый двигатель, который выдает 204 лошадиные силы и 320 Нм. Топливный бак увеличен с 50 до 66 литров, а снаряженная масса увеличилась на 125 кг. Время разгона до сотни выросло с 7,4 до 7,5 секунды. Расход топлива в смешанном цикле составляет 6,4 литра на 100 км пробега. Для дизельного варианта E200D со 197-сильным мотором 440 Нм предусмотрен как задний, так и полный привод. А остальные три модификации – это полноценные подзаряжаемые гибриды с 400-вольтовой электросистемой, у которых за задними сиденьями установлен тяговый аккумулятор емкостью 25,4 кВт-часа. Полного заряда хватит на 115 км пробега в электрическом режиме, который позволяет разгоняться до 140 км в час. Такие гибриды оснащены тяговым электромотором с отдачей в 129 лошадиных сил и 440 Нм. У версии Mercedes-Benz E300i 2-литровая бензиновая турбочетверка выдает 204 лошадиные силы и 320 Нм, а пиковая отдача гибридной системы 312 лошадиных сил и 550 Нм. Привод задний или полный. У версии Mercedes-Benz E400i Firmatic с базовой полноприводной трансмиссией турбомотор выдает 252 лошадиные силы и 400 Нм. Пиковая отдача 381 лошадиные силы и 650 Нм. Седан заряженной батареей может набрать сотню за 5,3 секунды. Максимальная скорость ограничена на отметке в 250 км в час. Паспортный расход топлива не превышает 1 литра на 100 км пробега. Гибрид имеет зарядное устройство переменного тока мощностью в 11 кВт. За доплату предложен зарядник постоянного тока на 50 кВт. От него заряд батареи можно восполнить всего за 30 минут. Позже будут представлены версии с 6-цилиндровыми бензиновыми и дизельными моторами. Также в гамме будет дизельный подзаряжаемый гибрид. А вот двигатель V8 исчез навсегда. Заряженный седан от подразделения Mercedes-AMG получит гибридную установку. Системы безопасности нового E-класса были доработаны. Например, если водитель вдруг перестанет управлять автомобилем, то система автопилота плавно остановит машину, разблокирует двери и вызовет спасателей. Еще пневмоконтуры кресла сдвинут пассажира немного внутрь салона, если автомобиль решит, что боковой удар неизбежен. А между водителем и пассажиром расположена центральная подушка безопасности. Также E-класс умеет напоминать о детях и животных, которых забыли в салоне. Производство Mercedes-Benz E-класса нового поколения наладят на заводе в Зиндельфингене. В европейские шоурумы E-класс доберется летом, а на американском рынке продажи начнутся в конце года. Понравилась ли вам новинка? И как вы считаете, новый E-класс затмит BMW 5 серии? Поделитесь своим мнением в комментариях.
А если вы любите и интересуетесь автомобилями, то советую заглянуть в мой телеграм-канал, где каждый день выходят актуальные автомобильные новости. Ссылку вы найдете в описании под видео и закрепленном комментарии. Переходите и подписывайтесь, чтобы не пропускать новые видео и быть в курсе последних событий автоиндустрии.